6 месяцев, кашель с несильным отхаркиванием, крови, рентген в порядке, высокие эозинофилы. Высокие эозинофилы – признак аллергизации. Рекомендую этого ребенка к Людмиле Ивановне на диагностику, потому что могут быть паразиты. Эозинофилы могут быть при паразитах, а также могут быть при аллергенах. У Людмилы Ивановны есть чудесная биорезонансная диагностика, которая найдет, что именно. Что я уже одного ребенка с аллергией направила, и там обнаружены были аллергии на антибиотики, на кота и что-то еще, на глютен, наверное. Поэтому обязательно, да, обязательно надо разобраться.